англичанин, политик и полиглот Леон Паршилский, у его есть земляк и э, сябра Денцес у которого я спер расширение. Есть у мудрого Мудров одно словечко, вы зараз почуете, как это делается. Уявите себе, что спевает не толстый, безголосый белорус, а чудовная Жонка Генсбура Джейн Биль, Биркин, э, да речи так само без голоса, так что то ли, так на так выходит. Ён, анахронист, разделбай и пофигист, си, уси, а нахрена, нахрена. Ён, анахронист, недоречный гитарист, без струны, а нахрена струна. И он анахронист, оптимальный пессимист По мозгу у пацана до да хрена Так, и он анахронист, ни холеры, ни раблист По работе грош цена на хрена И он анахронист, у кожной бочцы банный лист Черт у ребрах, хоть видна селезна и она хранит с малолеткой танчит лист, Кружит голову, то и весна. И он, она хранит православный атеист, Причастился в вина перед Так и он, она хранит, треба не треба окулистка побачить, что война до хрена. И он, она хранит, рот веселый свист, а с серьезному -су, война Нахрена, так и он она бо и наш гумарист, тут бо, живешь о а там труна, нахрена. И он анахронист, усе любят артист, А которая одна ни хрена, А Ле она хранит, пише вершье и любых, кто не она. Я заспівати ще одну пісню улюбленого білоруського поета Сержигансбура. Я не знаю, в Україні також, в кожній посовєтській країні є така крамниця, так? Російською це «Тисяча мелочей називалося, так? «Тисяча 1000 це «Тисяча дробниців, щось таке маєте, або пам'ятаєте і так, мелі. Все же Китбур писал песни про советские магазины. Вся жизнь он все, мы забываем дробизы. по тысяча дробницу, верни шмат. Нам память пишет дробизи, я прописи, Сама себе наставница и кац не думаю про вас, личу гробницы. Глытает робость сердце автомат. Между нами засталось тайницу. Вспоминал, как и так мало, что за шмац. Забыть про непотребное и трудное. Между нами отбылось так не шмац. Подробезях подроби не подробное, А лучше я капушни компромат. Смеемся на показ с любой дробези, Пустить слезу, но вы тоже на урат. Шукаю в вашем сердце солнце проблески, А у сердца дробеза и то и не шмат. Что мать вас, то и вечно будет рога сны. Похожая дробница, шах и мат. Кто вас покинул, не кровью с розумом А кто застался, ты за потягивают читать такие, такие, вандровные туристические верши uh, У двух частках текст называется «Пленер». Одна частка литовская, другая грузинская. Но а все одно головные герои – это белорусы и грузины, и их судовные взаимодочинения. часом да и получаются украинцы на таких, на пленерах. Паланга. Белорусские перокладчики працуют с рамку. Старанно подпираючи, подпираючи слова, какие раскидывали учора. Иные грузинские поэты. Другое. Батуми. Едучи по горной дорозе пишешь о на ходу, машину в трассе и белорусские литры перетвораются в грузинских. Зусим якновей у Батуми якая горит у ночи, у всеми литерами грузинского алфавита. У вечера твой натайник, начинает светиться. Так, я уже пытался от ее с неполногодовой у зале. По-моему, пытался. По дороге на споткание. Купляю тебе букет. О автомате для продажу клеток. А побочь бабулька на скрызняку. Продае у подземном пироходе презервативы. Музей середний вечер. Там такие у шести частых. Буду паузы пробить. Первое. Витраж 13-го стогодия. -го Соломея устоял на задний мостик. Есть от чего стратить голову. Покойте Господне, 14-е стогодие. Вартовники спять. Христос вылазит струны. Осторожно, как не обудить. Третье. Витраж 15-го стогодия. Первая думка. Кого и на что Христос тягая за ухо? Только помячи. Петры, разумеешь, что Бога на самом представляют на месте. Четвертое. Средневечный аллегоризм. Пять выявов дамы с однорогом. Отповедают пяти подчувцам. На то, что символизует зрок, однорог глядится у Люстерка дамы. Люстерка маленькая и однорог бачит себе без розы. Пятое. Мое любимое. Средневечный реализм. Свинка, играя на органе, причем и орган, и свинка выглядают максимально трудоподобно. Шестое. На выходе машинально подаешь милостину музейному супрацовнику.